Добрый вечер. Вы смотрите программу «Якутия в деталях». Мой доктор, с вами Иван Луцкан. Осень и зима — это время, когда нагрузка на нашу дыхательную систему возрастает в разы. Кашель, одышка, надоевший всем COVID-19, хронические заболевания легких. С этими проблемами мы все чаще обращаемся к врачам. Но когда речь идет о дыхании, промедление может стоить жизни. Как сохранить легкие здоровыми в условиях сухого морозного климата Якутии? Как не пропустить первые признаки серьезных заболеваний? И насколько современная медицина готова помочь тем, кто испытывает проблемы с дыханием. Сегодня у нас в гостях Аграфена Николаевна Аргунова, врач-пульмонолог, кандидат медицинских наук, доцент, заведующий кафедрой госпитальной терапии профессиональных болезней и клинической фармакологии Медицинского института Северо-Восточного федерального университета. И мы поговорим с Аграфеной Николаевной о том, как работают наши легкие, разберем самые частые жалобы пациентов, обсудим методы лечения, профилактики, а также узнаем, какие инновации помогают якутянам дышать полной грудью. Еще раз здравствуйте, Аграфена Николаевна. Рады приветствовать вас в нашей студии. Наверное, первый вопрос, он продиктован вашей специальностью и тем, чем вы занимаетесь. Все-таки какие жалобы вы слышите в первую очередь от пациентов? Добрый день, спасибо. Значит, то, что первая жалоба, конечно, это болезни органов дыхания, это кашель. Больше с чем сталкиваются, да, больные. Особенно вот после перенесенной вирусной инфекции, любой вирусной, это не только ковидная инфекция, он оставляет за собой след очень длительный кашель, так называемая гиперреактивность бронхов. То есть это чувствительность бронхов, когда он на все реагирует. На холодный воздух, вот как аллергики. Да? Второе, конечно, самый важный симптом, с которым сталкиваются больные, это, конечно, одышка, то есть снижение качества жизни. Вот тогда они приходят. Третье, большая сейчас симптоматика жалобы — это непонятная лихорадка, то есть немотивированная лихорадка. Она такая небольшая, после такого утомительного дня к вечеру поднимается, или в утренний 37,2, 37,4. Вот такими симптомами обычно к нам больше обращаются сейчас. А вот если взять все-таки статистику по заболеваниям, вот что лидирует в первую очередь? Вирусные. В первую очередь вирусные инфекции. Второе — это пневмония. Это вирусная пневмония в основном сейчас, да, поступает. И второе — это вирусно-бактериальная. После вирусной инфекции снижение иммунитета, да, вторичный такой иммунитет, иммунодефицит. И на фоне этого наши условно-патогенные такая микрофлора, они становятся агрессивными. Поэтому очень часто поступают после вирусной инфекции с осложнением такой, как пневмония. Сердечно-сосудистые осложнения после вирусной инфекции. Это миокардиты, очень вяло текущие. Тогда у нас уже мультидисциплинарный подход, то есть путем это вместе с кардиологами уже тактика там совершенно другая. А вот если вспомнить историю, ваш опыт, может быть, были какие-то случаи, которые запомнились вам в начале вашей практики, вот сейчас, с чем приходится сталкиваться? Случаев, в принципе, очень много, да, таких сложных случаев обычно запоминаются. Очень интересный случай был, это более 10 лет назад у нас была женщина, иностранка, она в течение около месяца ходит по частным клиникам. У нее была симптоматика, как одышка сильная, которая прогрессирует. По частным клиникам ходила, ей все время говорили: у вас гиперреактивность. То есть реакция, это был ноябрь или декабрь месяц был, реакция на холодный воздух. И все назначали наши как астматические препараты, от которых эффекта нет. И она тяжелейшим приступом удушья поступает, как у нас Центр экстренной медицинской помощи в РБ-2, нас вызывает на консилиум. И это была одышка не болезнь органов дыхания, а антифосфолипидный синдром. То есть это очень редкое такое наследственное заболевание, он вызывает тромбоэмболию легочных артерий.
В течение недели очень хорошо. В то время по маршрутизации Стеллой лечили хирурги. И вот наши хирурги его с кардиологами, мы с пульмонологами, с терапевтами отделения неотложной терапии. Ее буквально в течение 3-5 дней поставили на ноги. На 5-е сутки прилетает частный самолет вот из той европейской страны, и ее, значит, страховые случаи очень дорогие, ее повезли на родину. Но оттуда было письмо, очень хорошее, благодарное, восхищенное письмо, что, оказывается, в России где-то на севере, где по улицам бегают медведи, да, оказывается, так хорошо лечат вот именно такую тяжелую нозологию. И, конечно, это очень дорогого стоит, конечно, признание, тем более зарубежных. А это была гражданка Швейцарии. Угу. Ну, вот это был интересный случай. А так интересных случаев очень много. Может быть, был какой-то сложный в части диагностики или необычный с точки зрения постановки диагноза? Это почти у нас каждый день постановки случая, да. Ну, вот сейчас среди пожилые, это понятно, там коморбидное. А вот когда есть, когда молодые, да, редкие случаи, вот это, например, была она гражданка молодая, да. Ну, в постановке диагноза у нас сейчас же, в принципе-то, в принципе, таких сложностей я бы не сказала в диагностике, потому что у нас каждым годом улучшение лабораторной, инструментальной диагностики. А вот случаев вне, конечно, есть таких очень много. А в лечении и в диагностике прямо такие трудные. Это в начале, наверное, когда я только начинала работать, был, да, очень интересный случай. Поступает тоже, тогда была терапия, мы проходили ординатуру, и поступает женщина с болями в животе, то есть какая-то как будто желудочно-кишечный тракт, да, заболевание. Ну, дифференцировку в ночное время сделали, начали лечение, боль не снимается, и она, тем не менее, мы ее потеряли. Ага. А так у нее по УЗИ была вот желчно-каменная болезнь. Поэтому мы думали, что все-таки это где-то камень застрял. А на самом деле у нее была аневризма. Лопнула аневризма брюшной аорты. То есть был сильный удар, дома скандал, и на фоне этого. И когда у нас вот обычно вот такие случаи мы всегда обсуждаем, с каким все-таки диагнозом пойдем, патологоанатомическое вскрытие, что покажет. И там мы первой поставили, конечно же, инфаркт, все-таки абдоминальная форма. То есть, в принципе, такого сильного расхождения диагноза, получается, и не получили. Да. Вот это было очень интересно, потому что я тогда была молодая, только после окончания университета. Это вот как-то запомнилось. Вот многие привыкли лечить кашель дома. Вот есть симптомы, которые все-таки требуют обязательного обращения к врачу. Затяжной кашель, конечно. Вот как я ранее говорила, после вирусной инфекции, как последствие идет. И тут больные начинают сами принимать отхаркивающие. То есть не противокашлевые, а наоборот. То есть не успокаивают, наоборот, да, надрыв вот органов дыхания, трахеи, а наоборот назначают, особенно те больные, у которых есть аллергия на фитопрепараты. Сейчас же очень много таких аллергиков, которые на пыльцу растений. Вот они больше начинают принимать грудной сбор, фитопрепараты, тем самым усугубляют. Ну, когда можно обратиться? Конечно же, нужно обратиться, когда затяжной кашель. Обязательно. Потому что здесь очень часто вот в последнее время дает осложнение, как синусит. То есть первый этаж органов дыхания, вот после вирусной. Не сколько пневмония, не сколько бронхит, а именно вот поражение пазух носа, лор органов. И тогда мы никуда, обычно пульмонологи, никуда не направляем к специалисту, лор-врачу.
самостоятельно лечим. Ну, вот, может быть, есть симптомы, которые вообще игнорировать даже нельзя. Одышка. Это одышка, конечно. Одышка. Потому что одышка, вот, она является самым таким диагностическим, сложным, потому что болезни органов дыхания могут дать осложнения на сердце, да, и сердечные заболевания могут дать осложнения на легкие. Особенно для нашего региона это, конечно же, поражение сосудов легких, то есть легочная гипертензия, вот тяжелейшая. Одышка в этом случае обязательно пульмонолог вместе с кардиологом. А вот что касается дыхательной гимнастики? Любое движение — это дыхательная гимнастика. Любое движение, вот, любые размахи руками, гимнастические, да, обычная ходьба. Но здесь нужно, опять же, наверное, все-таки объяснить населению, что в холодное время года, в принципе, фанатически не надо ходить, когда 40-50 градусов. Лучше в это время заниматься внутри теплого помещения, потому что еще в 50-е годы, в 40-е годы, представляете, все-таки вот военное время, да, наша Родина все-таки занималась наукой. И в Магадане впервые тогда Авцин и соавторы на северных оленях изучили вот именно реакцию сосудов на холод. То есть легочная гипертензия. Вот это северная одышка тогда называлась. Вот это присуще нашему населению. Поэтому в холодное время все-таки нет. После пневмонии это обязательно дыхательная гимнастика. Обязательно. Простые упражнения. Надувание шариков. Это вот через трубочку надувание в воду. Это тоже вот. И дыхательная гимнастика. Такие сложные, как по методу метод Шичко. Да. Но она очень тяжелая, в принципе, да. Поэтому мы обычно объясняем, какая нагрузка должна быть все-таки в первое время после перенесенной любой инфекции. Особенно после плеврита, потому что там могут остаться спайки. Ну вот вы сказали, да, про шарик, про надувание трубочкой. А может быть, есть еще какие-то упражнения в целом для укрепления легких? Не обязательно после болезни. Ну, самое главное, знаете, для органов дыхания — это красивый и здоровый нос. Первый этаж органов дыхания, где вот все через нос у нас очищается, согревается, увлажняется. Поэтому, конечно, а когда страдает вот пазухи и слизистая носа, вот тогда, конечно, могут быть уже спуск вот аллергофона, вирусных, инфекционных заболеваний уже в трахею, бронхи и дальше в органы дыхания, нижние органы дыхания, то есть в легкие. Поэтому мы обычно рекомендуем самое хорошее — это дыхание носом. Это вот дыхание носом и такие обычные движения. Любое движение — это и есть дыхательная гимнастика. Вот вы как раз говорили про затяжной кашель, да? Вот как все-таки отличить, наверное, восстановительный кашель, когда вот раздраженность из бронхов, от осложнения после перенесенного? Ну, обычно вот кашель, он может быть как дренажная функция, как очистительная, да, функция легких. Первые 10-2 недели может быть. Если дальше продолжается, вот многие обращаются, когда месяц, 2, 3, но при этом не развивается пневмония, это уже чаще это аллергический фон. Это как триггер. Вот у человека предрасположенность, например, была, но она без этой вирусной инфекции, аллергия не проявлялась, а тут вирусная инфекция дала. Вот, например, до ковида у нас, в принципе, на диспансерном учете обычно аллергическая астма состояли на учете где-то около 6-7. Сейчас около 9 тысяч. То есть вот такие вот осложнения он оставил.
Поэтому мы обычно же говорим, вот частые простудные инфекции, они являются триггером вот, аллергических заболеваний. А вот нужно ли делать КТ легких после уже ковидной инфекции? Здесь нужно четкие показания. Мгм. Всем не надо делать, потому что это очень большая лучевая нагрузка. Во-первых, очень многие, например, обращаются, вот какой-то видят очаг. Вот многие, вот когда ко мне приходят на прием, вот по КТ мне сделали, я заплатил, прошел, да, КТ, и там увидел какое-то образование. На самом деле это очень часто реакция лимфатических желез. В каждом мелком бронхе, в больших бронхах есть свои лимфатические. Вот после перенесенной ангины же у нас остаются же, да, вот увеличение подчелюстных лимфатических узлов. Тоже также реагируют и лимфатические узлы в бронхах. Это постепенно оно рассасывается. В этом случае не надо в динамике там по несколько раз в году проходить компьютерную томографию легких. Оно чревато, потому что лучевая нагрузка очень большая. Мгм. А вот как раз-таки тема, связанная, сейчас она активно обсуждается везде, так называемые вейп-ассоциированные заболевания. То есть то, что возможно или уже доказано вызывают электронные сигареты, вейпы, парилки, курилки, как угодно их называют, там по-разному. Вот насколько действительно это проблема и вот к чему может все-таки привести вот эти заболевания в последующем? На что вы бьете? Да, вот сейчас у нас в последние годы, последние 2-3 года начали поступать молодые, 20 лет, 30 лет. Это вот как раз с бронхиолитом. Они обычно скрывают, да, эти курительный фактор, вейпы, электронные сигареты. Что, ну и обращаются они только тогда, когда вот тяжелейшая одышка развивается. Так называемая интерстициальная пневмония и бронхиолит. Еще в 2002-2007 году, когда только вот начали выпускать электронные сигареты, в Америке были случаи вот именно подростковых смертей из-за вот именно пагубного действия электронных сигарет. Что они вызывают? Вот все сейчас население, все знают, и этот термином очень часто пользуются, фиброз легких, то есть уплотнение легочной ткани. Фиброз — это тот участок, где легкое вообще не дышит. То есть это снижается, опять же, качество жизни. Это очень большая нагрузка на сердце. И в большинстве случаев эти больные, если не от рака, то умирают от сердечной недостаточности. Пневмофиброз. Вот после ковида такие, да, есть, и сейчас начали встречаться вот именно. В мире очень много публикаций, европейские, очень много американских статей есть, где четко доказано, вот называется термин «вейповое легкое». Вот вы говорили как раз, что сейчас количество астмы выросло, ну, было 6-7 тысяч, сейчас уже 9 тысяч на учете. Более. Вообще вот наша сложная экология, может быть, весенне-летний период, когда аллергическая составляющая компонента в воздухе летает, вот на что можно обратить внимание, что, может быть, где-то там еще рост заболеваний, где-то каких-то связанных с заболеванием легких? Ну да, у кого вот на пыльцу растений, весенне-летнее время. Это вот астма-школа, как раз то, что сейчас у нас проводят. Да. Здесь в 50% зависит именно от образовательного ценза самого пациента. Астма, сейчас смертность очень низкая, потому что есть очень хорошие препараты, да, и образ жизни. То есть это что? Когда на пыльцу растений у человека есть аллергия, в летнее время он должен вообще воздержаться от фруктов. Если фрукты хочется, надо их печь в духовке, например. Да? А осенью это сорная трава, полынь.
То есть это значит бахчевые фрукты воздерживаться, в летнее время воздержаться от употребления меда, от этих злаковых, где мультидиск, вот и семечки. То есть вот такой образовательный. И сейчас очень активно используются препараты генной инженерии. Поэтому качество у нас более 200 случаев, да, вот, и где-то около 10 лет мы в Якутии занимаемся вот именно использованием препаратов генной инженерии при атопической астме. Поэтому, конечно, сейчас, в принципе, как образование вот астма-школы и достаточно хорошие препараты, которые применяются, они, в принципе, не меняют, улучшают даже качество жизни. Туберкулез тоже наша краевая патология, и, безусловно, сейчас фтизиатрическая служба работает активно для того, чтобы снизить этот процент. И результаты нам известны, что цифры несравнимые, как это было 30-50 лет тому назад. Количество заболевших, оно снижается, и та задача, которую ВОЗ поставила, в принципе, мы идем к ней. Да, но все равно эти пациенты есть, и одной из форм профилактики это являлось как раз ФЛГ обследование на регулярной основе. Вот как часто его надо проходить в наших условиях, и, возможно, кто-то должен проходить его чаще. Ну, сегодня этот профессиональный день фтизиатров, как раз поздравляем своих коллег. Да, ВОЗ, такие высокие планки же, ликвидация туберкулеза же, да. Ну, ФЛГ, сейчас в мире очень много вопросов. Нужно ли ежегодно проводить ФЛГ, как часто проводить ФЛГ. Но одним из достижений снижения вот именно заболеваемостью туберкулезом, специфической патологией, это, наверное, диагностический метод все-таки ФЛГ. Потому что ФЛГ, сейчас качество ФЛГ аппаратов очень хорошее. И ежегодно обязательно люди должны проходить, потому что у нас есть сейчас случаи, когда вообще люди по 5, по 7 лет, оказывается, не проходят. Хотя очень активно проводится диспансеризация, тем не менее какие-то выпадают. И они поступают уже к нам с онкопатологией. Поэтому вот для онкопоиска, для первых проявлений вот туберкулеза ФЛГ, мне кажется, неоспоримый диагностический метод. А вот по поводу курильщиков, которые хотят бросить курить, и у них возникает этот хронический бронхит курильщика, постоянный кашель, если он бросает. А как ему быть-то тогда? Вот вроде бы он хочет избавиться от пагубной привычки, а вот не может в силу того, что хуже становится. Ну да, это очень, очень хороший вопрос для населения. Во-первых, вот в этом случае нужно обязательно, вот мне кажется, обратиться к пульмонологу. Потому что мы можем рекомендовать достаточно такие хорошие ингаляционные препараты. Вот как раз они, когда человек отказывается от курения, усиливается кашель, усиливается одышка, качество жизни снижается. И есть такие негормональные ингаляторы, которые вот помогают устранить и отходить от курения. Поэтому вот в этом случае обязательно. Бронходилататоры. Большая группа, 1 раз в сутки они делаются. И вот эта симптоматика, она снижается, когда начинают бросать курить. Вот вы сказали, обратиться к пульмонологу. А как у нас вообще обстановка с пульмонологами в городе Якутске, в целом в республике? Где они присутствуют, в каких поликлиниках, как к ним попасть? Вообще по нормативу Министерства здравоохранения Российской Федерации на 80 тысяч населения только предусмотрен специалист-пульмонолог. А у нас есть всего 3 поликлиники, которые могут
вот себе вот открыть штат пульмонолога. Это первая поликлиника, там есть детские и взрослые врачи-пульмонологи, детские взрослые аллергологи, пульмонологи. Они находятся в на Семена Данилова, респираторно-восстановительный центр. Есть в медицинском центре города Якутска республиканская клиническая больница номер 3, Якутская городская больница номер 3 и Якутская городская больница номер 2 и клиника СВФУ. Вот в городе вот эти есть поликлиники. Ну и помимо этого врачи-пульмонологи принимают в частных клиниках. Мгм. А вот по поводу легочной реабилитации, вот вы затронули, в первой поликлинике есть отделение, а вообще в целом в республике и какие задачи перед собой ставит эта система? Ну, сейчас очень хорошо попасть. У нас есть реабилитационный центр. Это вот по Чайковского, по-моему, спортивный реабилитационный центр. После ковида его сделали реабилитационным центром. Туда попасть очень легко. Значит, после той перенесенной какой-то инфекции пациент обычно пропадает со своей выпиской, остается, да, не часто же обращаются. И тогда мы обычно после пульмонологии рекомендуем обратиться вот в этот реабилитационный, через участкового терапевта обратиться вот в этот реабилитационный центр. Есть санаторий Чебдик, туда тоже с пакетом тоже можно поступить. На Рихарда Зорге, ну, единственные вот эти три. Вот самая больная тема у нас все-таки вот в пульмослужбе — это реабилитация. По кардиологии хорошая реабилитация, по после УНМК очень хорошая реабилитация. А по легочной все-таки у нас недостаточно ресурсов для реабилитации больных с легочной патологией. Это мы признаем. Да, спасибо. Не могу не затронуть тему пневмонии. Все-таки особенно после ковидных времен пневмония, наверное, была не то, что у каждого второго, у каждого, наверное, полуторного пациента, который... В процентах давали, да? Да. Поражение. Поражение легких в любом случае было. Но это не значит, что пневмонии не было и до ковида. И сейчас нет. Это была и вирусная, и бактериальная пневмония. Сейчас особенно, видимо, подняла голову микоплазменная пневмония. Да, да, да. И вот как сейчас обстоят дела с ней, и вот особенно по детям, вот что нужно сделать, чтобы не пропустить ее и не усугубилось состояние здоровья человека? Может быть, есть какие-то такие симптомы, которые в первую очередь родителям надо для себя определить, чтобы обратиться уже в стационар? Да, среди детей очень часто встречается это скученный коллектив, микоплазменная пневмония. Она обычно протекает очень тяжело в плане того, что интоксикационный синдром очень выраженный, температура очень часто и такой изнуряющий надсадный кашель. Вот когда кашель с мокротой, это все-таки уже говорит о том, что идет инфекция, уже снизила это, уже в нижних дыхательных путях, в легких. Поэтому, конечно, симптоматика первая — это интоксикационная. Вообще, когда пневмония вообще ставится с глазу на глаз, это клиническая. То есть надо обязательно вот посмотреть портрет, да, как говорим мы, больного с интоксикационным синдромом. Второе, конечно, это когда появляется одышка. Вот одним из ранних симптомов, то, что у ребенка развивается или у взрослого, это одышка. И сейчас у каждого пульсоксиметр же есть, да. Но в принципе вот пульсоксиметр, он все-таки инструмент врача. Не всегда это качественные пульсоксиметры, которые показывают там низкие показатели даже. И потом он не всегда при болезнях органов дыхания снижается. Поэтому одним из первых симптомов, когда мама, родители должны бить тревогу, это кашель и одышка, и длительная лихорадка. У детей все равно лихорадка есть. Вот у пожилых, у наших взрослых лихорадка все-таки не такая выраженная. И вот микоплазменная пневмония, она в плане
диагностики рентген-снимок всегда отстает от клиники. Рентген-снимок. Поэтому здесь нужно посмотреть обязательно. И лабораторная диагностика сейчас хорошая. Антитела вот как раз можно обнаружить. В мокроте сейчас ПЦР-метод. А это же атипичные возбудители. Внутри клетки их обнаружить вот так просто, как пневмокок, очень сложно. Да. Ну, завершающий, наверное, вопрос такой, больше на профилактику. Все-таки в Якутии большей частью стоят морозы, и когда идешь по улице, вот дышишь холодным воздухом, как бы там ни было. Вот как правильнее в данном случае дышать? Через шарф, возможно, чтобы согревался этот воздух, или дышать носом в первую очередь, потому что через шарф особо неудобно носом, ртом уже больше дышишь. И насколько дыхательные движения надо делать, более глубокие или наоборот короткие. Ну, самое главное — это носовое дыхание, как мы сейчас говорили. Вот то, что укрываются шарфом, да, обязательно. Маски вообще медицинские ни в коем случае. Если мы заходим только в здание, да, контакт с кем-нибудь, а на улице не стоит носить. Во-первых, у аллергенов очень часто он провоцирует все-таки вот не очень хорошего качества иногда маски бывают даже. Поэтому в первую очередь это носовое дыхание. Нос, если нос хорошо функционирует, то носовое дыхание, что зимой, что летом, конечно, вот это самое основное. А шарфы, они что, гигиенические, они же не очень, мы же их каждый день не обрабатываем, каждый день их не стираем, поэтому в этом плане нет. Ну и самое главное, конечно, это вот ковид все-таки нас к чему научил? Гигиене, даже полоскать рот, носовые пазухи, чаще мыть руки при контакте, да. Вот такие очень, очень обычные эти методы защиты. Ну и самое главное, конечно, образ жизни, питание. Наша все-таки якутская кухня — это, мне кажется, вот натуральная еда — это самая большая, вот именно. Особенно очень хорошие, это антиоксидантным действием обладают, это, конечно, наши ягоды. Начиная вот с брусники, да, и северные вот эти ягоды. Очень мощный у них вот защитный вот этот пласт лежит как антиоксидант. Мало того, что натурально, так еще и вкусно. Да, очень. Вот на позитивной ноте хочу сказать вам спасибо за то, что нашли время, подошли к нам в студию. Телезрителям хочу напомнить, что у нас сегодня в гостях была Аграфена Николаевна Аргунова, главный пульмонолог Минздрава, кандидат медицинских наук, доцент, заведующая кафедрой госпитальной терапии, профессиональных болезней, клинической фармакологии Медицинского института Северо-Восточного федерального университета. И мы обсуждали вопрос, связанный с работой врачом-пульмонологом, болезнями органов дыхания, как проводить профилактику этих заболеваний, как правильно дышать, с какими симптомами обращаться. Поэтому, если эту тема вам интересна, и вы, возможно, пропустили большую часть нашего эфира, вы можете найти нас ВКонтакте. Также будете, если есть время, смотреть повторы на канале Якутия-24. Поэтому оставайтесь с нами. Всего вам самого доброго. Это была программа «Якутия в деталях. Мой доктор» и Иван Луцкан. Не болейте. До свидания.